наверх. Левую ногу поднимаете вверх, забрасываете ремень. Ага, вот. И тут у вас есть две задачи, которые вам необходимо сделать. Задача номер 1. Вот вы, предположим, делаете их под массой, как Татьяна, достаточно хорошо. То есть вы вот так ногу завели и начинаете заворачивать бедро внутрь, абсолютно верно. И первое, что вы делаете, это вы заворачиваете бедро внутрь, заворачиваете бедро внутрь для того, чтобы раскрыть крестец, для чего подмасление предназначено. Но когда уже какая-то свобода у вас появилась в правом тазобедренном суставе, вы идете дальше. А дальше это следующее. Вы захватываете ремень ближе к стопе, или захватываете стопу и начинаете наклонять ногу к себе так, чтобы приподнялся таз. А потом направляете бедро в таз для того, чтобы, когда создалась ширина в подмаслине, вы за счет вот этого движения бедра в таз создали удлинение позвоночного столба, создали удлинение крестца. Понятная идея? То есть сначала 30 секунд вы разворачиваете ногу в подмаслине, а потом этой свободой захватить. Миллионы же будут смотреть. Пользуйтесь. Захватить. Ага, и потом меняете сторону.